Привет, это прорабка и Макс, который впервые взял в руки болгарку. А это радиатор, который перерубил провод, но в остальном... Прекрасен, как Иисус, произведение, как искусств. Я думала, что вознесусь от красоты или от чувств. Ты был прекрасен, как Иисус, произведение, как искусств. Я думала, что вознесусь от красоты. Ты как Иисус, ты как Иисус, ты как Иисус, ты как